Привет, друзья! Подписывайтесь на наш Телеграм, ссылка в описании. Становитесь спонсорами на Ютубе, кнопка и ссылка под видео. Директор Международного валютного фонда Кристалина Георгиева высказала свою точку зрения относительно криптовалют, заявив, что они представляют собой класс активов, а не полноценные деньги, и поэтому биткоин не имеет потенциала вытеснить доллар с позиций глобальной доминирующей валюты. В ходе интервью с Yahoo Finance Live Георгиева подчеркнула, что размер американской экономики и глубина рынка капитала являются ключевыми факторами, которые делают биткоин маловероятным конкурентом для доллара. Директор МВФ отметила важность разграничения между деньгами и активами, утверждая, что криптовалюты, обеспеченные активами, предоставляют более безопасные инвестиционные возможности, в то время как те, у которых нет обеспечения, представляют больший уровень риска. Криптовалюты могут быть обеспечены, тогда инвестиции в них более безопасны. Если у криптовалют нет обеспечения, тогда вложения в них более рискованы. Но это не совсем деньги, это больше похоже на фонд управления капиталом, пояснила Георгиева. Вопреки мнению некоторых участников индустрии, которые видят в одобрении спотовых ETF на биткоин в Штатах возможный стимул для массового принятия криптовалют, Георгиева утверждает, что до этого момента еще далеко, и обсуждение подобных перспектив на текущем этапе является преждевременным. Она также подчеркнула, что не видит необходимости в успешном конвертировании долларов в другие валюты, хотя поддерживает идею диверсификации портфеля инвестиций. Георгиева выразила свою уверенность в том, что биткоин не представляет серьезной угрозы для доллара. В декабре прошлого года Георгиева призвала международных регуляторов внедрить четкие правила для снижения рисков, связанных с цифровыми активами. Она выразила опасения относительно возможного нарушения макрофинансовой стабильности в результате широкого внедрения криптоактивов, противоречащего ее предыдущим заявлениям. Комиссия СЭК приняла историческое решение, одобрив заявки 11 компаний на выпуск первых спотовых ETF на биткоин. Этот важный шаг считается значимым для легитимизации биткоина как инвестиционного актива. Представитель СЭК Генслер лично объявил о данном решении, подчеркнув, что торговля новыми инвестиционными продуктами разрешена на крупнейших фондовых биржах, таких как Нью-Йоркская NYSE, NASDAQ и Чикагская биржа опционов. Это одобрение приходит после того более чем десятки отклоненных заявок на спотовые биткоин ETF с 18 по 23, однако важно отметить, что долгожданное одобрение не означает, что СЭК готова полностью признать криптовалюты как ценные бумаги. Генслер ясно подчеркнул, что решение о листинге и торговле паями инвестиционных фондов на биткоин не означает одобрение самого биткоина. Комиссия по-прежнему рассматривает большинство криптовалют как инвестиционные контракты, попадающие под действие законов о ценных бумагах. Среди компаний, чьи заявки были одобрены, находятся такие известные имена, как Grayscale, BlackRock, Valkyria, Bitwise, Hashdex, ARK, 20 Shares, Invesco Galaxy, Fidelity, Franklin Temptation, OneEgg и WisdomTree. Это разнообразие крупных игроков свидетельствует о широком интересе к криптовалютам в инвестиционном мире. В контексте регулирования Генслер отметил, что действия СЭК не должны трактоваться как готовность к одобрению стандартов листинга для криптоактивов, которые рассматриваются как ценные бумаги. Однако он подчеркнул важность различий между базовыми активами, такими как ATP, на металлы и биткоином, который он охарактеризовал как спекулятивный и нестабильный актив, используемый для незаконных деяний, таких как вымогательство, отмывание денег, уклонение от санкций, финансирование терроризма. Тем не менее, данное одобрение представляет собой важный шаг в направлении признания биткоина как части финсистемы и создает новые возможности для инвесторов, желающих вкладываться в крипту через регулируемые инструменты. На этом я с вами прощаюсь. Подписывайтесь на канал, жмите на колокольчик, переходите по ссылкам в описании.